Malheur, je dois j'ai pas bolé, je connais que le synthétique du stade. Sur chacun des titres du staff. Тема очень хорошо залетает под рекламные ролики. Погнали, покажу, как ее сделать. Выбираем участок трека, на который мы хотим добавить наш эффект. Тебе нужен low pass. Ты можешь попробовать поиграться с параметрами. Все зависит от ситуации. Далее обязательно накидывай какой-нибудь кроссфейд. Все эти эффекты есть в любой монтажной программе, даже, наверное, в CapCut. Ну и чтобы это прям все супер сочно, профессионально было, добавь каких-нибудь вушей, райзеров, но только не переборщи. Если тебе нужны все эти эффекты, то пиши в комментариях слово капюшон, будут у тебя эффекты. Давай.